Всем привет, с вами Фрай, и сегодня я попробую научить делать камин. Итак, берем кирпичные блоки, выставляем вот так, и тут оставляем вот такую дырочку, под ней прорываем один блок и вставляем туда адский камень и поджигаем его. Вуаля! Камин готов. Подписывайтесь на канал, ставьте пальцы вверх или лайки. Впрочем, без разницы. С вами был Фрай. Пока.